Мои друзья всегда идут по жизни маршем, и остановки только у пивных ларьков. Всем привет! С днем рождения Виктора Цоя! Всегда был такой радостный у нас праздник в этот день. Собирались мы там, вырезали, играли на гитарах. Цою исполнилось бы уже 58 лет. Дедушка Витя, с днем рождения. Вот. Значит, что? Поехали. Будем петь песни Цоя. Несколько песенок. Ай. Провода, ток по рукам, телефон во все голоса говорит: пора, пора. И пальто на гвозде, шляп в рукаве, и перчатки в карманах мне шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стул зовет в дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: есть. И опять на вокзал, и опять к поездам, мы опять проводник, выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово, но странный стук зовет в дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: что еще хотел-то рассказать я? Помнится, Виктор Робертович однажды меня выручил. Учился я ужасно в ПТУ. Были какие-то экзамены или зачеты там по литературе. Ну, собственно, меня дернули, я был не готов, и это было фиаско бы. Ну, педагог по литературе, я ей до сих пор благодарен. Ну, сказала мне: Николай, ну, хоть что-то расскажи, хотя бы стихотворение на свободную тему. И я рассказал стихотворение вот на эту песню, которую я сейчас спел. И все, мне там ровно зачлось. Так что Виктору спасибо. Да.
Поехали дальше. Вчера слишком поздно лег, сегодня рано встал. Я вчера слишком поздно лег, я почти не спал. Мне, наверное, с утра нужно было пойти к врачу. Сейчас электричка везет меня туда, куда я не хочу. Электричка везет меня туда, куда я не хочу. Электричка везет меня туда, куда я не хочу. Буря холодна и в то же время как-то тепло. В тамбуре накурено и в то же время как-то свежо. Почему я молчу? Почему не кричу? Молчу. Электричка везет меня туда, куда я не хочу. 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 Электричка везет меня. Ну, пою, как пели во дворе. Ору тут это все. Тут же не до нот. Как бы. Вот. Да еще лет 10 назад, наверное, мы каждый год собирались и на день рождения, и на день смерти. Тут у нас в Калаче-на-Дону аллейка. Мы приходили туда, естественно, с горячительными напитками. Стали какие-то там фотографии, Цоя. Ну и, собственно, собирался нормально народ, так мы хорошо угорали. Но это был повод. И так было долго, пока не начались вот всякие перемены нехорошие, которые нас немножечко
скручивают, затягивают. Вот. Даже Цой пел, да, про перемены. Нет, я не буду эту песню петь. Просто хочется вот сказать, нужны ли нам такие перемены-то, друзья? Пора думать. Вот. Но не будем о плохом, будем о хорошем. Погнали еще песенку. Солдат шел по улице домой и увидел этих ребят. Кто ваша мама, ребята? Спросил у ребят солдат. Мама, анархия, папа, стакан портвейна. Мама, анархия, папа, стакан портвейна. Кричит наш дворы. Все они в кожаных куртках, все небольшого роста. Хотел солдат пройти мимо, но это было непросто. Мама, анархия, папа, стакан портвейна. Мама, анархия, папа, стакан портвейна. Опа! Довольно веселую шутку сыграли солдатам ребята. Раскрасили красным и синим, заставляли ругаться матом. Мама, анархия, папа, стакан портвейна. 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 Ура Виктору Цою. Но не стоит зацикливаться на всех старых вещах. Развиваемся. Всем перемен хороших и добрых. Берегите друг друга. Пока.